Модульная станция Optimus Independence с классическим вариантом турника и брусьями. Внизу шарнир под олимпийский гриф. Съемный. Также есть возможность сюда закрепить тягу верхнего блока. Турники и брусья все на быстросъемах. Регулировочка высоты по столбу через каждые 10 сантиметров до самого низа. Поэтому можно выставить под любой рост человека. Да? Есть вот такая интересная ручка под присед. На гриф одевается. Да? Соответственно, рукоятки, за которые можно выполнять жимовые и тяговые движения. А также кронштейн под мешок. Тоже может залететь на нее за несколько секунд и можно работать.